Знаете ли вы, что не всякий кашель у ребенка требует лечения медикаментами? Очень часто мамы при первом же покашливании начинают вливать в ребенка всевозможные сиропы, а что еще хуже, ингалировать его пульмикортом, биродуалом без назначения этих препаратов врачом. Это не то чтобы нехорошо, это небезопасно. Такие препараты назначают только врач. Второе – это то, что у детей кашель очень часто провоцирует именно постназальный затек. То есть у ребенка насморк, сопли затекают в горло по задней стенке, что провоцирует кашель, особенно утром. Кашель бывает очень сильным. Мамы пугаются и сразу начинают залечивать ребенка. Такой кашель не требует лечения. Любой грамотный педиатр вам об этом скажет. Лечите насморк, прошел кашель.